Любимое радио вместе. Всегда приятная компания. Доброго времени! Вы слушаете радио «Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур. Таролог, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon, соорганизатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле, которая в этом году таки состоится. Ждем вас 18 апреля в Тель-Авиве, лично или онлайн из любой точки мира. Если вы нас слушаете 10 марта 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задавать вопросы. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. «Разговоры у камина». Так называется новый цикл программ. И каждую среду вечером мы с вами, дорогие друзья, беседуем с моим гостем о Таро и не только. Гость рассказывает о себе, своем эзотерическом пути, уникальных авторских проектах и методиках, делится опытом, открывает сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин, устраивайтесь поудобнее в креслах. Сегодня у меня в гостях Анна Яра Симонова, Москва, Россия, учредитель Международного фестиваля мастеров Таро, руководитель проекта «Ларец Таро», издатель, продюсер, энтузиаст мира Таро. Добрый вечер, Анна. Добрый вечер, Наталья. Добрый вечер, дорогие друзья. Я знаю, что вы сами в прошлом интервьюировали интересных людей. И еще в 2013 году, я подсмотрела, вы записали целый цикл передач о мантических искусствах с очень интересным названием «Дар или технология» с участием именитых мастеров Таро. А сегодня вы сами согласились ответить на вопросы мои и наших радиослушателей, чему мы несказанно рады. Благодарю вас, Анна, за согласие участвовать в нашей программе. И первый вопрос мне хотелось бы задать, он уже традиционный, я его задаю всем гостям. Когда и как вы открыли в себе эзотерические способности? Наташа, спасибо, что пригласили на передачу. Для меня действительно это впервые, когда я даю интервью о том, чем же я занималась все эти годы и каким образом я здесь оказалась. Как мы дошли до жизни такой, да? Да. Моя история, наверное, не уникальна в том контексте, что я таролог-ренегат, как я это называю, потому что я очень хорошо знаю мир Таро и его людей, кто его населяет, и очень многих знаю, кто каким образом пришел. Да? И очень часто бывает история, что человек приходит в Таро сразу. У меня же эта история началась в достопамятном, простите, год не скажу, но мне было 14 лет, когда моя мама занялась астрологией. Мне стало очень интересно, как и всем, наверное, подросткам в том периоде, да, возрастном, что кто я, что я, кем я стану, кто же мой суженый ряженый, это же настолько все интересно тогда. Мы тогда чертили еще космограммы руками. Да, я надеюсь, многие, кто меня слышит сегодня в эфире, это еще помнят. Так что у меня такие цветные с карандашиками, да, там аспекты такими красненькими, черненькими. В общем, все нежно-бережно чертилось тогда еще руками. Поэтому в эзотерику я попала с астрологической территории. И мне всегда было очень интересно, прежде всего, информация. Любое мантическое искусство, оно дает прежде всего информацию, а уже как ты будешь с ней распоряжаться и что с ней можно сделать, это уже другой вопрос. Но сначала предупрежден, вооружен. Вот я предпочитаю иметь это чудесное оружие, да, предупрежден, вооружен, спокоен. Вот. А второе, моя первая колода Таро,
Мне, конечно, моя мама еще гадала на простых игральных картах, ну так, для себя, это ни о чем. Да, и я даже немножко подсматривала, но это, что называется, ерунда, мы этот эпизод опустим. Но свою колоду Таро я купила впервые в 2000 году. Я пришла в магазин «Путь к себе» в Москве, очень известное такое место и тех времен, и сейчас еще остались несколько точек магазинов «Пути к себе», где можно купить что-нибудь эзотерическое. И я купила там колоду Таро Эры Водолея и купила руны. Но меня безумно тогда тянуло в руны. Как вы, Наташа, наверное, знаете, я еще автор колоды «Рунический оракул. Легенды северных дорог», которую для меня по моему заказу рисовал чудесный художник Дмитрий Швецов. И вот там как раз открылась моя личная история, для меня, по крайней мере, в колоде. Колода «Рунический оракул», она полна женских образов. То есть как таролог, как человек, который любит символы и картинку, я использовала символы и картинки. При этом каждая карта из 24 наших, включая карту бланку, мы туда тоже добавили для тех, кто любит традицию, что есть пустая руна. Так вот, в том оракуле, в нашем замечательном, очень много женских образов. Да? И меня в 2000 году очень сильно тянуло заниматься рунами. Поэтому я села за газету «Из рук в руки». Простите, это 2000 год, напоминаю, да? Да, вот, 21 год назад. Стала обзванивать места, где, значит, готовы были обучать искусству рун, и мне все предлагали: приходите к нам на Таро, приходите к нам. Я говорю: не хочу я на Таро, не хочу, понимаете? То есть я, Анна Симонова, в 2000 году говорила, что нет, я не хочу учиться Таро, я хочу руны. В общем, в итоге так это все и растворилось в небытие, потому что руническую группу я тогда так и не нашла. С Антоном Платовым мы познакомились уже позже, в 2009, потому что спустя 9 лет прошел ошейнический возраст, и меня конкретно просто погрузило в тему и Таро, и рун. Я купила мне подарили еще одну колоду, это была Таро белых кошек Северина Бральди. Но вот не с Уэйта я начинала, понимаете, не с Уэйта и не с Кроули, а вот как-то вот второе Водолея. С кошек и с Водолея. Да, кошек и с Водолея. Я, кстати, старая кошатница, потому как у меня было 2 питомника тайцев и абиссинцев. Вот. Потом, к сожалению, обстоятельства так сложились, что пришлось из-за дочери отказаться от всех животных в принципе, потому что аллергическая реакция пошла. Вот. Поэтому белые кошки, да, вот для меня они до сих пор мурлычат. Вторая моя любимая колода кошачья – это черные кошки. Белые кошки очень редко, но с нее тоже начала и моя дочь, кстати. Потому что ей тоже очень комфортно именно с этими персонажами. Именно с этой колодой, в которой даже, скажем, карты с трагическим сценарием, да, там типа десятки мечей, могут закончиться в целом вообще-то благополучно. Оптимистичная колода, да? Да, она очень оптимистичная. И советую тем, кому не очень нравится классический Уэйт, попробуйте белых кошек, они очень вот для новичка вполне себе может колода подойти, потому что очень проста, понятна и очень мяукает хорошо. Так вот, 2009 год меня вдруг опять просто штопором погрузила в эту тему, и я полезла на форум. Тогда я познакомилась с Вадимом Кисиным. Надеюсь, он был у нас в программе, да, Анна. Да, был. В общем, в 2009 мы с Вадимом Кисиным познакомились на Одноклассниках. И спустя, наверное, год он приехал в Москву, и тогда увиделись лично. Но это было просто знакомство такое очень поверхностное. Да? Сейчас вот такая коллегиальность, такая теплота, несмотря на то, что он постоянно в Ереване, я в Москве, да, и как со многими коллегами. Да? Но это уже совершенно другой уровень общения, когда вот это 2009 Одноклассники, я, Леночка Ледней, Вадим Кисин, Татьяна Андреевна Демьяненко, Татьяна Миклина, Эспир Сантера там тоже была. В общем, был такой у нас симпатичный кружок, и мы занимались проработкой Таро, что-то там смотрели и так далее. И в феврале мне захотелось пойти учиться Таро.
Да, то есть там практически все сразу. Это может быть декабрь 2008, январь 2009. То есть вот совершенно начался просто вот этот вот вираж крутой. И я оказалась на скамье студентов в Высшей школе классической астрологии у Феликса Петровича Эльдемурова. И я в него уверовала. Да? То есть он был моим учителем Таро. Я курс у него прослушал весь. Да, хотя 14 занятий, у них 10 на ВШК на семестре. Интересно было то, что Феликс Петрович на паузах, на переменках всегда уходил и старался ни с кем не общаться. А меня настолько распирало от любви. Вопросов, да, наверное, было много. Да, и от вопросов. И так хотелось пообщаться, что я постоянно ему мозолила глаза, да, вот на переменках, да, вот постоянно к нему что-то приставала, да, вот Эсфирь Сантера тоже, да, вот вместе со мной, вот мы просто вот так, вот мы хотели с ним общаться. Но, слава богу, у меня потом было долгие, да, 7 лет мы очень плотно взаимодействовали, да, я очень ему благодарна, потому что классику мне ставил Эльдемуров. Да? И я считаю, что это очень достойный фундамент, тем более, что моя вера была не только ученическая, но в итоге она вылилась и в издательскую, потому что я Феликсу Петровичу сказала, что Феликс Петрович, вас пора издать, вас надо опубликовать, вас надо... Мы поговорим про эту часть вашей деятельности, Анна. Сейчас про вас. Да. Сейчас я вас возвращаю, вот чуть-чуть. Наташа, там как раз и появилась, и в тот же момент примерно, да, то есть у Феликса Петровича я на скамье оказалась в феврале, и в конце апреля, тогда все сходили с ума по Таро Тени Склярвой. Это было что-то несусветное, как люди на форумах, тогда вся жизнь была не в соцсетях, а на форумах, как люди сходили с ума по Таро Тени Склярвой. Все исследовали магические аспекты. Все смотрели, как этот шикарный Таро-оракул или Таро оракульного типа прекрасно работает и на бытовые темы, и на прочее. А мне захотелось познакомиться с автором. Вот я такая наглая, набралась смелости и на сайте у Веры Анатольевны, да, нашла телефон, позвонила, и она сняла трубку. Честно, для меня это было чудо. Это был конец апреля 2009 года, и я спросила: Вера Анатольевна, а группа у вас есть? Вот я хочу прийти к вам на группу поучиться, мастер-класс Таро Теней, вот очень хочу. Она сказала: а группы у меня нет. А я ей сказала: а давайте соберем. Да. Результатом стало 14 июня 2009 год, первый публичный крупный семинар Веры Анатольевны Скляровой «Таро Теней. Комментарий», который в дальнейшем было издано в составе текущего ее комплекта, как он издается, Таро Теней, под издательством нашего дорогого друга, партнера Москвичева Алексея Генриховича, да, Мэджик книга всем известного. И вот с тех пор, да, вот тот материал, который она давала тогда на мастер-классе в течение 2 дней, он транслируется и продолжает. Вот. Но я захотела узнать, что такое Таро Теней. Я это узнала, и это стало знаковым и для Веры Анатольевны, потому что мы в дальнейшем сотрудничали. Я собирала ей семинары в течение года, и даже школу мы открыли, и Феликсу Петровичу тоже собирала, и Антону Платову спустя полгода в 2010 году. В декабре я с Антоном познакомилась через нашего общего хорошего друга и коллегу Александра Аринушкина с Норри, которого знают, наверное, очень многие в мире Таро. Да? Спасибо, Саша, что с Антоном познакомил. И мы собрали Антону тогда первый его тоже публичный курс по мантике и магии рун. И с тех пор, да, вот школа Нордхейм, это был очень, она существовала, да, но для своих, но это был очень тоже мощный такой толчок для того, чтобы они стали развиваться дальше, у них образовалась уже своя земля, я имею в виду, что они помещение взяли, и вот дальше пошло и у Антона тоже развитие. Анна, можно говорить, вы же столько знаете, вы столько, у вас столько информации, столько людей соединяете, но я
понимаю, что программа-то у нас Да, небольшая. Мне так. хочется про вас больше. Я А, прошу прощения, ну, что пришлось Наташ, перебить. наверное, все-таки Да. про меня в мире Таро, и вот этот 2009 год, он еще, знаете, чем был значим, да, вот кроме Склярова и Эльдемурова, да, и Платова в конце 2009 года, да, вот эта ситуация 2009, то, что я активно общалась с людьми и собирала семинары, при этом ларец, он майский, да, мне мой хороший друг помог организовать страничку в интернете, совершенно простую, там, где я продавала таро теней, там, где я продавала другие колоды, вот, я просто купила себе колоду, да, и перепродала ее, потом мне привезли, потом я нашла источник поставок, да, и Про ларец я тоже хочу спросить вас отдельно, Анна. У меня к вам очень много вопросов. И да, про да, ларец. Давайте да. я вас немножечко вот сейчас по поводу Таро и вашей миссии в Таро. Я знаю, что коллеги вас называют «мама русского Таро». Это, конечно, очень интересно и, ну, и почетно, и ответственно. А вот какова ваша миссия в Таро, Анна? Как вы ее сами видите, представляете, исполняете? Наташ, мамой русского Таро меня назвала Татьяна Александровна Миловидова вот я забыла только, на третьем фестивале это было или на втором, но я присутствовала на фестивале в качестве председателя жюри Ростовского фестиваля мастеров Таро на игре «Таро. Что, где, когда». Нужно было жюрировать, и вот здесь хороший такой вопрос. А кто же это будет делать, когда в одной команде старейшины, в другой команде значит, участники тарологи Южного федерального округа? И вот Таня вот просто ткнула на меня пальцем и сказала: Аня, ты будешь судить. Ты будешь мамой. Мгм. А потом, да, когда я, собственно, села за стол жюри, были еще уважаемые люди, кто в теме Таро разбирается, и оба из Ростова, и Елена Шубина, психолог из Риги, да, вот кто жюрировал, да, игру. Но когда Татьяна Александровна нас стала представлять, да, она сказала, что, друзья мои, я рада вам представить председателя совета жюри Симонову Анну, маму русского Таро. Действительно, Вот. я обомлела. Я обомлела. И ваша миссия, давайте вот перейдем сюда. Какова она вот в мире Таро? Наташа, на сегодняшний день у меня вышло при моем непосредственном участии и деятельности, или же под моим брендом, вышло более 45 публикаций. Да? То есть это и издания мои, и совместно с нашим хорошим партнером Авалоном Лос-Карабео. И я продолжаю дальше давать возможность людям публиковаться. И для меня очень важно укрепление, создание академического круга тарологов социально значимой профессии. Я очень хочу когда-нибудь участвовать в создании в России профессии таролог вошли в государственном уровне, чтобы мы, тарологи, вошли в реестр ОКВЭДов. Я хочу, чтобы профессия таролог там была именно отдельно взятой. И я надеюсь, что жизнь мне даст возможность этого добиваться. И сейчас это пока мечта, но я хочу социальной приемлемости для нашей Признание социальное. признания. Да. Я хочу признания, да. То, что Да. я не просто гадалка с картами, да, а здравствуйте, я таролог. У меня такой сюжет был на корпоративе в Роснефть. Меня пригласили, меня и еще пару наших коллег. Значит, кто-то там бегал, суетился по приготовлению какие-то. Столик для гадалки. Ну, это мы все тоже проходили. У меня следующий вопрос к вам. Я слышала, ну вот в разговоре, что вы сказали, Анна, что вы слуга эгрегора. Что это значит?
Наташ, вот я занимаюсь издательством Таро, я занимаюсь продвижением Таро, я занимаюсь продажей Таро, я занимаюсь консультацией тарологов на тему того, что почитайте вот эту книгу, возьмите вот эту колоду, попробуйте этот инструмент, или ваша тарификация на сегодняшний день неудовлетворительна, или посмотри, да, сколько у тебя запись, 3 недели вперед поднимай ценник. То есть я тот человек, который может экспертно ответить на целый ряд вопросов, которые касаются непосредственно профессиональной деятельности любого таролога. То же самое, как я, простите, по своему роду, да, наверное, я как издатель и продюсер, да, это тоже статус. Я вправе учить учителей, но я их не только учу, простите меня, мои дорогие, если я кому-то сказала, может быть, какое резкое какое-то слово, но это связано с тем, что попробуй вот эту тему, она востребована. Послушай, что вот здесь говорят, это то, что сейчас от тебя ждут ученики. Я вот эти все вещи вижу, при этом сама не являюсь мастером. Поэтому эта речь как раз о том, что я слуга эгрегора Таро, Наташа. То есть вот через вас проходит энергия эгрегора. То есть даже ваши советы, я так понимаю, что вообще правильно воспринимать не личным образом, а как энергию эгрегора, проходящую через вас. Вы как, как инструмент, что ли, эгрегора. Вот, да, на практике я это слышу. На практике именно так это и происходит. Другое дело, что заявлять так о себе, когда, если бы я это делала, да, вот, ну, так вот, я в это верю. Если честно, я в это верю. Но для какого-то круга людей это будет, что самозванка и выскочка. Анна, мы сейчас говорим про вас. На самом деле площадка открыта, и каждый может высказывать свое мнение. Но сегодня мы с вами здесь, и я получаю удовольствие от нашего диалога, и мне очень интересно дальше его продолжить. Сегодня в России большое количество различных школ Таро. Вот у меня вопрос. Первое, как между собой, вот вы же внутри этого цеха Таро, как между собой взаимодействуют эти школы? И дальше отсюда вытекающее, как многообразие этих школ представлено на Московском фестивале мастеров Таро, учредителем которого вы являетесь. Вот-вот это произойдет, это событие произойдет в Москве. Расскажите. Первый фестиваль московский состоялся в 2016 году, который я организовала, и пригласила мастеров, которых я знала уже на тот момент. Да? И начало происходить нечто удивительное в том плане, что люди, каждый свой примус подчинял в своем углу. Он слышал о том, что существует кто-то другой. Да? Но все коронованы, и до сих пор все коронованы. У всех короны, да. Свою корону, как знание, опыт, армии учеников, который каждый выучил, да, его публикации, которые, кстати, вот чем дальше, тем больше, да, все-таки русские издатели наши стали издавать наших, да, и как в 2016 году Михаил Васин, издательства «Энигма», руководитель, основатель, со сцены на фестивале сказал и обратился к публике, что импортозамещение для нас это очень важная сейчас тема. И я очень рада, что с моей легкой руки люди нашлись на площадке Московского фестиваля Таро, на котором можно действительно подойти и со своим потенциальным будущим издателем познакомиться и потолковать за чашечкой кофе, а не в формате такой, что послал ты рукопись куда-то там и не знаешь, что с ним будет. Или как пробиться в какое-либо издательство. То есть вот стоит здание, да, ты на него смотришь и думаешь, господи, кто же здесь есть, кому моя рукопись нужна? А точно нужна, а может мне туда не надо? Так вот, фестиваль – это то место, где начинающий автор может найти своего издателя. И если личный контакт состоялся, и вы друг другу понравились, дальше идет общение в совершенно уже другом ключе. Да? Тем более, что если рукопись толковая. Я точно знаю, что с моей легкой руки более 50 публикаций вышли, уже реально реализованы, подписаны договора и продолжают дальше издаваться. Я очень рада, что моя площадка – это то место, где
реально можно найти себе работу, найти себе учителя, найти себе издателя, найти себе автора, найти себе колоду, найти себе друга-таролога, посмотри мне, посмотри. Девчонки со второго фестиваля «Любовь, семья, секс», Волгоград дружит с Архангельском, Казань с Ярославлем, и мне еще потом напоминают, и вспоминают, и поминают: Аня, мы у вас познакомились на фестивале, спасибо вам большое. Вот это ли не признание? Это ли не тот кайф? Да? Я от этого кайфую, то, что я реально вижу, что у людей происходят события, которые их радуют, которые приносят от их знакомства плоды реальные какие-то. Да? И очень много людей вспоминают. Где мы познакомились? Да нас Анна познакомила. Анна, в этом году когда будет проходить фестиваль и какова его тема? Фестиваль состоится в марте. Да, я поставила... Мы же в марте сейчас, то есть вот-вот. Да. Это 27-28 марта, последние выходные марта. И в этом году фестиваль я решила проводить и очный, и онлайн. Да? Ну, все мы знаем, что у нас в 2020 году произошло, но сейчас в России все-таки и в Москве ограничения снимаются. Но количество очных билетов я все-таки ограничила 30, чтобы соблюдать дистанцию, чтобы люди друг другу не дышали. Тем не менее, 20 спикеров выступят живьем, зато возможность онлайн появилась у огромного количества людей. Нас ждут больше 40 мастер-классов, в том числе с переводом на русский язык. Любезно дали согласие Сильви Штейнбек и Луиджи Скапини. Поэтому я очень жду. Осталось всего 6 билетов очных, да, для тех, кто нас слушает. Пожалуйста, ребят, не затягивайте, если вы хотите послушать, прикоснуться к фестивалю живьем в качестве слушателей. Для тех, кто не сможет по тем или иным причинам, но захочет онлайн, также не проблема. Многие москвичи мне сказали: ой, Ань, а у нас же видеофонд, у нас же видеозаписи, так может я на ярмарку приду? Ребят, конечно, приходите, потому что ярмарка Московского фестиваля мастеров Таро — это крупнейшая точка продаж по теме ежегодно. Больше выбора нет ни у кого. И еще фишка в том, что стоят издательства. Вы можете потрогать вскрытую колоду, пощупать и принять здесь решение, хотите вы этот инструмент или нет, а не просто посмотреть на какие-то запечатанные коробочки. Такой шанс, Анна, такой шанс же будет у малого количества людей совсем. Мы же сейчас вещаем на другое пространство, к сожалению, нам это не попасть в Москву. Ребят, это всего лишь ограничение этого года. Те, кто к нам приедут в следующем году, да, потому что фестиваль 6-й, и мы не собираемся останавливаться никоим образом. Поэтому в следующем году, я надеюсь, будет гораздо все легче, а 24-й год будет вообще просто исцелительным, каким-то решающим, как я считаю. Анна, мы сейчас, спасибо большое, мы сейчас через пару минут, буквально 2 минуты уйдем на музыкальную паузу, а до этого у меня вопрос от Ирины из Тель-Авива. Она спрашивает: каков шанс тарологу, которого еще не знает широкая таро общественность, стать спикером вашего фестиваля? Насколько вы рады новым лицам? Анна, вот такой вопрос. Ирина, для меня очень важно, что я могу сказать. Ну, во-первых, да, это интересно, но мне очень важно все-таки продвижение сложившихся школ. То есть то, что у вас есть собственная классная идея, это замечательно, но идея в том, что ваша мысль и ваше преподавание, оно должно быть апробировано на ваших же студентах. Соответственно, если вы идете на Московский фестиваль Таро спикером, вы идете не один, а идете со своими студентами, потому что коллеги-спикеры меня также спросят: Аня, на ушко тихонько, а это кто? Ну, я вам хочу сказать, Анна, что в 2018-м я на себе это почувствовала, когда я выступала на фестивале. Вот этот вопрос: а это кто? Я на себе почувствовала. Здесь все-таки нужно соответствовать, потому что если проходит отбор. Спикеры – это те люди, которые проходят отбор, да, вот некие требования, они соответствуют этим требованиям, эти требования озвучиваются. Угу. Да, и перед каждым фестивалем у нас проходят коллегии, да, и, безусловно, спикеры друг с другом знакомятся. То есть теплота климата текущего
текущего состояния в цехе Таро, она обусловлена тем, что спикеры Московского фестиваля, руководители школ и авторы, они между собой уже знакомы, да, и на каждой коллегии там уже происходят разговоры в кулуарах, как выходим между чаем покурить, да, ну, как дом, как дети, там построил, не построил. То есть это уже, знаете, это вот потихонечку мы превращаемся в сообщество, которое уважительно относится друг к другу. И еще фестиваль «Прекрасное место» для любого спикера пойти поучиться самому. Так что, ну, потому как, Наташ, вы пойдете к кому-то учиться, да? Ну, конечно, с удовольствием. На фестивале это очень уместно именно в контексте того, что пошел коллегу послушать из уважения, из интереса или еще что-то, но ты же не пошел к нему на курс, ты пошел соприкоснуться с его традицией, и это очень деликатно, дипломатично, не роняя ничьего достоинства. Да, опять же, короны у нас есть у всех. Давайте сейчас пойдем на музыкальную паузу и далее продолжим и про короны, и про другие вещи. Музыкальная пауза. Тебе еще не надоело строчить тексты и искать друзей в холодном мире аватаров? Жить по чужим правилам. Создай собственный мир, в котором ты будешь тем, кем хочешь ты. Ты можешь стать звездой эфира, автором собственной программы, музыкальным редактором, диджеем, ведущим. И уже не важно, кто ты и где ты. Теперь тебя услышат все. Интерактивное радио «Вместе». Мир без границ. Подробности на сайте радиовместе.ком. Вы слушаете «Радио Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». С вами я, Наталья Дижур. У камина мы беседуем с Анной Ярой Симоновой, учредителем Международного фестиваля мастеров Таро, руководителем проекта «Ларец Таро», издателем, продюсером и энтузиастом мира Таро. Анна, мы продолжаем нашу беседу, и мне хочется поговорить о вашем, ну вот еще одной грани вашей деятельности. Расскажите, пожалуйста, о проекте «Ларец Таро» и о том, как возможно сотрудничать с вашим издательством. Что для этого нужно? Наташа, спасибо за вопрос. Собственно, из ларца все и выросло. Да? Ларец родился Тельцом в 2009 году, и почему-то вот сразу он завоевал действительно большую популярность. А дальше получилось так, что я стала знакомиться все с большим количеством людей, которые из моих клиентов становились моими приятелями, коллегами. И у Ларца есть хитовые совершенно вещи. Это «Лиловые и вишневые сумерки», которые принадлежат создателю Береники. У Ларца эксклюзивная лицензия на их издание. «Дыхание ночи», мистический оракул, 103 карты, который вырос из темы Ленорман. «Тайны старого замка», Таро вдохновения. Также у Ларца есть 2 лицензии от издательства «Левелин». Это просто анекдот, как я их получила. Это было чудо. В 2012 году я с «Левелином» подписала лицензию на издание «Таро божественного наследия», русскую локализацию. И в 2014 году случилось дважды, я не знаю, сверхчудо, когда права от одного издательства оттрансферили мне, то есть договор был переподписан на издание на русском языке на «Таро. Долина миражей». При этом «Таро. Долина миражей» совершенно уникальное название, и в русском обиходе такого названия ни у одной колоды нет, и в англоязычном. Да? То есть у нас был конкурс, и его выиграла Регина Аббясова, которая подарила миру это чудесное название «Таро. Долина миражей», «Shadowscapes Таро».
И если переводить буквально, его называли Таро мыса теней, под покровом теней, еще как-то, но это все как-то очень некрасиво и даже в коммерческом обиходе не очень вкусно звучит. А Shadowscapes при литературном переводе «Долина миражей» вот встала просто идеально. Очень красиво, да, и Да, колода очень красивая очень. Колода очень красивая, поэтому русская локализация вышла с уникальным названием «Таро долина миражей». Или же, если переводить Valley of Dreams или Dreams of Valley Таро, такого аналога нет на английском языке точно, абсолютно нет. По крайней мере, мы проверяли на iEclectic, названия такого нет. Если вдруг кому-то из наших слушателей захочется издать свою колоду, я вам дарю Valley of Dreams Тарот или Dreams of Valley Тарот, это уже на ваше усмотрение. Это будет действительно очень красивое название, которое, поверьте мне, да, как человеку, который неймингом занимался много лет, создавая наши публикации, вместе с Авалоном Лоскарабео 22 книги вышло, и у каждой есть уникальное название, книги по колодам Лоскарабео и из Геймса. Нейминг – это очень важная вещь, потому что чем ты занимаешься, то в твоей жизни и происходит. Поэтому Valley of Dreams, если кто-то создает колоду Таро, да, я вас благословляю. Не забудьте только вот сказать, вот услышала, да, у Натальи Дижу, да, Симонова сообщала о том, что дарит. Да. Ребят, дарю, но, пожалуйста, гранты все... Но не забудьте, что я подарила. Не забудьте, Я, что конечно, мы дарю. к этому причастны. Да, вот это важно. Это важно. Потому как тема авторского права в нашей зоне, она сейчас отвратительна, просто совершенно отвратительна. Да? Раньше русских метили, что там все воры, все пираты. Вот. И сейчас, в общем-то, на международной арене отношение не сильно поменялось, да, на нас как-то смотрят немножечко на русскоязычный цех Таро, да, давайте так вот, да, русскоязычный мир Таро, русскоязычный цех Таро, миры плохо соприкасаются, а цеха гораздо лучше контактируют между собой. И то, что мы видим последние годы, да, это взаимодействие разных языков, потому что Таро это все-таки символический язык, правильно? Да, и нам нужно его как-то этот язык переводить. Переводить в нашем случае на русский язык. Да, то есть вот и получается русскоязычный цех Таро. Да, а если кто-то переводит на английский символический язык, ну там англоязычный цех Таро. Да, вопрос в другом. Да. Мастерство можно оценить, насколько ты качественно переводишь эти символы на твой родной язык. Да? Так, чтобы донести для другого человека. Потому что Яковлев-Маршаков, которые идеально переводили с английского на русский, их единицы – это поцелованные Богом талантища. А другие переводчики, да, которых ежегодно выпускают любые институты иностранных языков, да, они в состоянии общаться на другом языке, понимать его, переводить его. Но вот вопрос в том, что насколько человек талантлив, да, это вот, что называется, показывает время. Потому что Пушкина с русского на английский переводили разные, да, но вот не всем удается, к сожалению. Идея понятна, да, идея понятна. Все-таки меня интересует, что нужно. Вот, допустим, человек создал что-то, вот авторское, колоду ли, написал ли книгу. Что нужно для того, чтобы быть изданным у вас, Анна, в вашем издательстве? Прежде всего, мне должно понравиться. И каждый издатель практически, да, вот тот, который рулит сам процессом, да, вот я увижу, это пахнет тем, что людям нужно или нет. Если не пахнет для меня, да, вот, ну, не мое, да, не мое, не подходит в мой портфель и не откликается у меня. И я думаю, что я должна поверить в эту идею, лично я сама. То есть это нужно найти ключик ко мне лично для того, чтобы издаться. То есть клик должен быть между автором и вами лично. Да, так я да. понимаю. Некий клик такой, да? Да, химия. Это химия, и если она есть, тогда мы взаимодействуем. Да? Потому что эта химия означает то, что я в человека и в его творение начну вкладываться
вкладываться, потому что я это люблю, я это верю, я знаю, что оно пойдет, да. А у меня это все в одном флаконе. То есть, если я беру какую-то идею и раскручиваю, я знаю, что она пойдет. Потому как у меня один из сильнейших арканов в характере – это колесница. Ну, ребят, колесницу вместе с колесом фортуны. То есть это настолько двигательные вещи, которые в состоянии раскрутить что угодно. Вопрос в другом, что будет ли это востребовано или нет, да, подскажет мой маг и мой отшельник. Супер. Если же я не готова вкладываться, это не значит то, что я готова идею погубить. Я с удовольствием переадресую коллегам, благо в издательском мире, да, в цехе Таро я знаю многих, и с удовольствием. Посмотрите, пожалуйста, может быть, вам понравится. Мгм. А дальше Вы можете уже, посоветовать, да, соединить людей. не только посоветовать, но и в буквальном смысле сделать письмо форвард, да, Саш, посмотри, пожалуйста, вот мне не заходит, может, тебе зайдет. Ну, так что называется. Спасибо большое. Да, это важно вот для тех, кто нас слушает, для части этих людей. Да, потому как если мне написали и у меня не зашло, это не значит то, что я не готова помочь, потому что есть такой хороший принцип общечеловеческий: отрицай, предлагай. Спасибо. Я хочу продолжить дальше. У нас есть вопрос от Ильи из Беларуси. В связи с тем, что популярность Таро растет на различных интернет-ресурсах, огромное количество различных курсов, разнообразных форматов от разных учителей. Вот Илья спрашивает, как ученику отличить мастера-учителя от профана? Как найти своего учителя? Вот ваш совет, Анна. Вы знаете, можете мне написать. Я вас пошлю на площадку Московского фестиваля, на сайт, да, на котором выступало достаточно большое количество спикеров, и итоги тоже есть. Да. У нас нет случайных людей, это раз. Второй, действительно, среди спикеров нет случайных людей, а есть действительно люди со стажем и прочее. Запросите у меня рекомендацию. Второй момент, как найти сайт? Вот сразу же и объявите, какой сайт, куда пойти, или писать вам, или, может быть, сразу на сайт. Это очень легко, потому что можно действительно сразу зайти на сайт. Это аббревиатура 4 букв. Международный М, фестиваль, Ф, мастеров, МТ, Таро. mfmt.ru. И посмотреть на наш чудесный иконостас, в котором присутствует... Иконостас. Да, это наш иконостас. И в итогах тоже есть иконостасы тех спикеров, которые в этом году нет. Это не значит то, что в силу тех или иных причин человек может, не может, но вы увидите практически половина состава, она практически кочует из года в год, потому как люди, это действительно достойные люди. В этом году у нас перед фестивалем всегда в пятницу происходит коллегия чаепития. Да? Народ слетается, и москвичи, и все русскоязычные, кто приехал на фестиваль выступать. Мы пьем чай. Да? Состав обычно человек 20 собирается. Да? Для знакомства, да? для обсуждения каких-то тем. И я в этом году хочу вынести, для меня совершенно неожиданная тема всплыла в этом году. Я хочу со спикерами обсудить возраст учителя Таро. В каком возрасте образуется такое вот нормальное право преподавания. Потому что я в этом году получила пару запросов от молодых людей, буквально 22 лет от роду: Анна, я хочу выступить у вас спикером на фестивале. И если честно, я немножечко опешила, да? Потому как, с одной стороны, у человека... Но молодым же везде дорога, нет? Да, молодым везде дорога. С другой стороны, я хочу узнать мнение цеха старейшин. А что же думают старейшины? Если у человека очень большая группа в соцсети, если человек дает полезные материалы, да, я хочу эту тему, я хочу услышать совет старейшин, да, что скажет наш Курултай в том контексте, что если мастеру 22 года и он преподает, вот как это сейчас вот в нашем мире, вот дайте мне совет. Это вот что вы думаете на сей счет? А вы лично, Анна, можно спросить, что вы думаете? Опыта мало.
реально мало опыта. Сатурнианский период надо преодолеть 28-30 лет. В 30 лет человек совершенно другой, чем он в 27. Его немножечко потопчет наш владыка кармы, наш 20-й аркан, да, в переводе на тарологический язык. И человек за 3 года преображается в нечто совершенно новое. И у него рождается, да, это первый этап пройденной мудрости. И то же самое, как-то поднималась тема суд присяжных. Я искренне считаю, что членом суда присяжных может быть человек, рожденный, ну, которому не менее 30 лет. На территории Российской Федерации суд присяжных ценз возрастной 25. Я считаю, рано. То есть 30 лет – это нормально, когда человек понюхал уже, Жизнь. Жизнь, да. Поэтому после 30 вперед, да. Кстати, почему врачи, медики, сколько лет они учатся? Это там реально очень 10 много, лет. Да, там 10 лет уходит на то, чтобы стать врачом. Вы пойдете к врачу, который вот, ну, я не знаю, там 23 года? Наверное, нет. Ну, в общем, здесь вот такой хороший вопрос. Но я считаю, что тема открытия в себе педагога, она может, конечно, произойти в 22, и надо... Да, сейчас очень много способной молодежи. Да, понимаю, но ранних. Стабилизация и устаканивание, и нарабатывание опыта, да, это все-таки до 30, да, этот процесс идет. А вот после 30 ты уже, да. Это то же самое, как, знаете, идеальный возраст хирурга. 40-45. Правда? Идеальный возраст хирурга. Чтобы был опыт. Кроме знаний, еще и опыт, конечно. Да. Я в нашей программе, когда Вадим Кисин участвовал, он говорил про 10 тысяч часов, по-моему, если я не ошибаюсь, что вот это именно то количество опыта для таролога, после чего он может себя сам назвать тарологом. Я только транслирую то, что услышала. Интересная коллегия у вас состоится. Мне уже у нас время истекает, к сожалению, но есть еще немного для того, чтобы спросить у вас. Я знаю, что объявлен конкурс к началу фестиваля, который называется «Лучший туз пентаклей». Расскажите, пожалуйста, об его условиях и призах. Там, по-моему, можно выиграть прям вот билеты для участия. Расскажите, Анна. Да, это совершенно чудесная вещь. Мне даже немножко странно, да, что до меня никто до сих пор, ну, по крайней мере, я не слышала, да, что кто-то проводил нечто подобное. Да. Конкурс «Лучший туз пентаклей», действительно, покажи, пожалуйста, твоего туза пентаклей любимого, потому что у нас у всех, да, у тарологов практикующих, существуют любимые колоды, в которых есть тузы пентаклей. Так вот, есть в какой-то колоде самый любимый туз пентаклей, самый красивый, да, и каждый туз пентаклей, он же ведь несет шанс. Поэтому конкурс основан, у него совершенно простые условия. Все, что вам нужно, это сделать репост на своей странице, с моей страницы Анны Яры, и у меня в комментариях показать фотографию вашего реального любимого туза пентаклей из любой вашей любимой рабочей колоды. Пускай ваш туз пентаклей принесет вам шанс. И призом у нас служит 2 билета онлайн, да, то есть человек из любой точки земного шара может принять участие и стать слушателем фестиваля. И для тех, кто очно, Надя Кублицкая, автор игры, которую она будет проводить в субботу вечером, «Театр Луны», да, она пожелала предоставить место призовое человеку, который сможет с ней сыграть. Так что приглашаю вас, пускай ваш любимый туз пентаклей принесет вам реальный шанс. Участвуйте в конкурсе «Лучший туз пентаклей». То есть, если я еще раз сейчас обобщу, то есть нужно зайти в Facebook, в социальной сети Facebook, на вашу страничку, найти пост, где вы объявляете этот конкурс, и в комментариях поставить фотографию. И после этого сделать перепост на свою страничку. Да. То есть все очень просто. Все совершенно просто. Репост и в комментариях на моей странице показать ваш любимый туз пентаклей. Больше ничего. Отлично. И все-таки я хочу спросить у вас о теме фестиваля, потому что мы
там проговорили, но тема не прозвучала. Вот 27-28 марта онлайн. Большинство наших слушателей именно так могут присоединиться. Какова тема, Анна? Тема в этом году, я каждый раз советуюсь, опять же, со старейшинами, спикерами. Ребята, о чем вы хотите дальше говорить на фестивале? И у нас было много разных тем: финансы, работа, карьера, профессия, любовь, семья, секс, жизнь, смерть, предназначение, время, судьба, выбор. И все вот это темы, которые им хотелось обсуждать, и хотелось о них говорить, показывать мастер-классы. Вот. А в этом году у меня была тема личность, внешность, характер, но 2020 год оказался настолько тяжелым для многих, да, и мне предлагали, что да, Ань, на личность очень многое, что пошло нового, да, и ресурсы личности, конечно же, очень важны. Звучало слово «кризис». Я очень благодарна Эльзе Хлопотниковской, которая предложила слово «интеграция». Поэтому тема фестиваля в этом году – личность, интеграция, мир. Какой я в этом новом мире? С масками, с перчатками, с ограничениями. То, что мне сложилось поменять работу или еще какие-то обстоятельства, да? Физическое состояние человека, это тоже про личность. Да? И в новом мире он совершенно другой, этот человек. И ему нужно интегрировать. Да? Поэтому интеграция – чудесное слово, которое в себе объединяет и тему кризиса, и тему надстройки, подстройки, мутации и адаптации для более лучшего существования в новом мире. Да, вот, кстати, именно это слово меня и зацепило, и вот в моей теме выступления тоже есть именно эта тема – интеграция. Да. Спасибо Эльзе, теперь я знаю, кто предложил. Да, автор слова «интеграция» Эльза Михайловна Хлопотниковская. Нежно ее люблю, чудесный мастер с чудесной идеей для нашего фестиваля. Спасибо ей за интеграцию. Да, благодарю, Анна. Мы уже практически завершаем программу, но я хочу у вас попросить, пожелать нашим радиослушателям, тем, которые только открывают для себя Таро, вот что это за мир? Вот что изнутри этого мира может пожелать Анна Яра тем, кто только прикасается? Я хочу не пожелать, я хочу дать совет. Угу. А совет, он будет, наверное, вот такой. Забудьте слово «а у меня не так». Я не так, мои карты говорят про другое. Я по-другому читаю эти карты. Вот это самый высокочастотный случай, да, когда люди начинают спорить, да, что в моей традиции не так. Ребята, оставьте эти споры, потому что каждая школа и каждая колода – это грань бриллианта Таро. И все они отвечают на вопрос. И вот в этом состоит чудо Таро. Вы получаете ответ на свой запрос, вы получаете информацию. Но каким образом, с какой комбинацией карт и какая карта в какой школе что значит, давайте мы не будем об этом спорить. Мы будем просто получать информацию и делиться ею. Да. Спасибо вам большое, Анна, за участие в нашей программе. Сегодня с нами была Анна Яра, учредитель Московского международного фестиваля мастеров Таро, руководитель проекта «Ларец Таро», издатель, продюсер, энтузиаст мира Таро. Огромное спасибо, Анна, за участие. Дорогие радиослушатели, да, Анна, вы хотите что-то еще добавить? Наташа, очень вам благодарна, что меня пригласили. И, друзья, спасибо, что уделили мне время и послушали нашу с Наташей вечернюю беседу у камина. У камина, да, камин очень красиво сейчас у меня здесь. Очень красивым огнем и теплым нас согревает. Дорогие радиослушатели, будьте нам здоровы и счастливы. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До встречи на радио «Вместе» ровно через неделю. До свидания. Интерактивное радио. Вместе. Всегда приятная компания.